Всем привет! Продолжаем. А что продолжаем? Продолжаем серию про этот мотор 4А гремящий. Как я показывал, он у нас при перегазовочках гремел. Звук такой трррр был. Так вот этот звук, как там они пишут, с шестерни, с вкладышей, отрегулируй клапана там типа туда-сюда. Короче, все это не то, все это неправда, потому что вот шестерня была у нас заведена. Здесь, получается, я перед снятием распредвалов вкрутил болтик, зафиксировал. Все, то есть, если бы была шестерня кем-то не возведена до этого, у меня бы болтик просто не встал. А звезда ушла бы ровно на зуб. Не в этом дело. Не в этом проблема. Проблема вот в чем. Несколько лет назад я искал этот звук на моторах также серии А, серии С. Ну, вообще на многих Тойотах я заметил эту беду сопряжения поршень с пальцем. Но опять же это происходит при пробегах свыше, ну там 300 плюс. То есть вот хочу показать вам. Чуть посильнее даже вот звук слышен. Так, еще проверяем, поджимаем пальчик. Погремушка. Поршень К4М Рено. Пробег в районе 250. Такой же поршень, не плавающего типа, без стопорного кольца. Здесь такого нет. И он не гремит. Вот и все, что я хотел вам сказать, показать. Обращайте, ребят, внимание на именно это сопряжение, именно на Тойотах не плавающего типа пальцы при пробегах свыше 300 тысяч километров. Забыл сказать, китайцев это тоже касается.